Вітаю вас, суботнє інтерв'ю Радіо Свобода та його ведучий Олександр Лащенко, наш сьогоднішній гість, волонтер Юрій Касьянов. Вітаю вас, пане Юрію. Ну, події тижня знову ж. Війна в центрі уваги І не лише. Почнемо з чергового загострення на фронті. Хлібне це так зване перемир'я. І так його фактично не дотримувалися бойовики. І тепер бачимо, була певна вже кількість жертв збільшення з боку українських воїнів. Що це може бути? Це можливо підготовка до активізації з боку бойовиків на Донбасі. Ну, в данном конкретном случае боевики сами признали, что это была их э, инициатива на местах. Вышло две диверсионно-разведывательные группы с целью взять языка, местная инициатива на уровне местного командира батальона. Э, они понесли потери, наши понесли потери. Э, к сожалению, это война, и война это всегда жертвоприношение. Э, понимаете, люди, у которых есть оружие, которые находятся на войне, даже если верхние штабы, главные штабы будут говорить, что не стреляйте, очень сложно избежать вот этого соблазна, подстрелить противника, попытаться сделать какой-то боевой выход, потому что люди, как и обычные другие люди, ну, учитель, который не будет преподавать, скажем, электронщик, который не будет создавать электронные приборы, айтишник, который не будет заниматься IT, они теряют квалификацию, они не работают в в этом направлении. То же самое война. Я вот так цинично и провожу параллели. На самом деле война, когда люди находятся в окопах долгое время друг напротив друга, она всегда является жертвоприношением. Конечно же, это просто вот локальное вот это событие. Я объяснил, почему оно так произошло. Но конечно же противник готовится к масштабным боевым действиям. Это не секрет. И в первую очередь потому, что впереди президентские выборы в России. Весна наступна руку. Да. Путину нужна убедительная победа, и вот это состояние ни войны, ни мира на востоке Украины, вот этот слегка притушенный конфликт, он не может таким долго оставаться. Он должен либо перейти там, в фазу Приднестровского конфликта, Абхазского конфликта, либо он опять станет горячим. И наше общество должно это понимать, наше руководство должно это понимать. Мы должны постоянно готовиться к войне. Мы к ней не готовимся, по сути. Мы просто отвечаем на те вызовы, те угрозы, которые есть сиюминутные угрозы сегодняшнего дня. Если же противник перейдет в широкомасштабное наступление, то ли под флагом там, ЛНР, ДНР, Малосиссии, которую да, Захарченко анонсировал, неважно под каким флагом, неважно в какой форме, мы должны быть готовы отразить эту агрессию. И Для этого нам... Нужно в первую очередь не какие-то там новые ракеты, новые самолеты, западное вооружение. Это все очень здорово и очень хорошо. Но нам нужна готовность сражаться, готовность э, умирать и готовность побеждать. Вот этого у нас уже очень мало. За три года, которые вот, ну, на протяжении этого конфликта наша власть сделала все возможное и невозможное для того, чтобы демилитаризовать общество. Общество живет своей жизнью война идет как бы как колониальная где-то далеко на которой воюют контрактники зарбичане, которых набрали профессиональные военные и общество ну, как бы глобально украинский народ это мало волнует а это все следствие вот этой пропаганды, которая настраивает всех на то, что нам некий запад поможет нам санкции какие-то помогут ну идет война и идет война и нас настолько приучили к крови, что э, это как-то выглядит вообще неправдоподобно. Если помните, в свое время Путин приучал Россию к крови. Ну, сначала Ельцин, потом Путин приучал Россию к крови. Были первые жертвы там, Чеченской войны, первые там, теракты, которые э, делались э, с помощью ФСБ и были спланированы. Приучали к крови. У нас было достаточно мирная, тихая, спокойная страна. Гибель людей где-то в несчастные случаи, на переезде, поезд раздавил или еще что-то. Так, Это на был... вид Карабаху да, и да, так да. далее. Это, Это была трагедия в Украине этого не было. Теперь у нас гибель одного-двух военнослужащих на этой войне или девятерых даже не является национальной трагедией. Об этом не говорят ни президент, ни министр обороны, ни Другі високі досвідні літа не об'являється траур, не ділуються какие-то виводи, юрі. Це дуже важлива річ. Обов'язково про неї поговоримо. Готовність українського народу дати вісіч агресора, якщо Росія піде повномасштабний наступ. Я просто хочу закінчити те, що ви вже почали говорити. Оце озвучена теза цим бойовиком Захарченком про Малоросі. Ну зрозуміло, вже це фактично Сурков визнав. Не прямо це теза була Суркова, сірого кардиналу Кремля. Навіщо це зробила Москва? Це просто троллінг такий перед черговим раундом. переговоры в Минске? что-то серьезное? Москва ищет какие-то пути, варианты разрешения этого конфликта в свою пользу. Разрешение конфликта в эту свою пользу для Москвы означает возвращение Украины в орбиту влияния Москвы, полного возвращения. И, честно говоря, у меня создается впечатление, что Запад готов отступиться и оставить Украину наедине с Россией, как бы позволить Москве вовлечь нашу страну опять в, как бы, в возрождаемую российскую империю. Почему это собачьи? Санкции никто не поставляет против России. Даже Трамп не поставляет. С самого начала эти санкции не были такими, которые могут поставить агрессора на колени и заставить его отказаться от ведения войны. Три года уже идут, идет война, три года э, санкции, которые никто не отменяет. Ну есть послабление, вы знаете. Э, и противнику это не наносит большого ущерба. Противник по-прежнему готов воевать. Вот э, то, что озвучил Захарченко. Это ну, проба пера, это проба э, создать основания, какие-то основания для возобновления каких-то боевых действий, э, вторжения в Украину, заново вторжения в Украину масштабного, не только военного, но и информационного, э, вторжения во внутриполитическую жизнь Украины. Потому что он не просто озвучил, что вот мы некую Новороссию, Малосистию Уже Малороссию, тут важная деталь, не Новороссию. Да, не одна да. Он еще заявил о том, что украинское правительство нелегитимное, что власть нелегитимная, и, по сути, предложил переучредить Украину в то новом формате. Это все те же самые потуги провести федерализацию, провести сделать основание некого раздробления страны там, на восточную, на западную а Минск, А Минск при всем. Грызлов сказал, что все суперечит Минску. Такие вот ну, с дозу Москва, сказать Москва, просто дистанцируется от этого и поступает совершенно правильно. Потом она скажет, что а, какие-то боевые подразделения ДНР, ЛНР, мало... России, Малосиссии, неважно кого, вот взяли, перешли в наступление, мы к этому не имеем никакого Трактористы отношения. И шахтеры, да? Да? шахтеры, завязались упорные бои, много жертв среди мирного населения, мы вынуждены ввести миротворческие силы для того, чтобы остановить эту бойню, для того, чтобы обезопасить русских людей на востоке Украины, обезопасить русскоговорящих на востоке и в Киеве, меня в том числе. Вот для цього вони будуть вводять війська, возможно. Такий сценарій Січа придумується. От була повідомлення цього тижня, що 24 липня, тобто тижня наступного, можливі телефонні перемовини Нормандської четвірки. То за такої логіки, і мінський процес, Нормандська четвірка, це все вже ну зовсім вже припиняється тоді чи ні? Я взагалі не обращаю увагу на. словосочетание «Минский процесс», «Нормандская четверка», и что они там говорят по телефону, о чем они общаются, обсуждают цены в магазинах и покупки, или там свой отдых на Гавайях, меня это не интересует, потому что любые переговоры, которые идут вопреки требованиям нашей Конституции, фактически за спиной украинского народа, где идет торговля нашей независимостью, свободой, территориальной целостностью, они неприемлемы. Юрий, если бы вы были президентом, вы бы вышли из Минского процесса, правильно? Я, Я бы в него не входил. А какая альтернатива? Война? Альтернатива э, очень простая. Идет агрессия России против Украины. И, безусловно, мы должны защищаться, обороняться всеми силами, всеми возможными средствами. И тут, э, понимаете, вот э, у нас любят противопоставлять две вещи. Дескать, если не Минск, то наступление на Москву. А с чего ради? На даром нам эта Москва не далась. Максимум заберем Таганрог, Кубань или что-то еще. В основном, с Шина Чехова. Это ну, народ... я, я, конечно, иронизирую. Не ну, разумею, разумею. Да, да. Но, понимаете, когда идет война, мы просто должны уничтожать противника там, где мы его видим. Естественно, с учетом военной тактики, требований военной тактики, таланта наших полководцев, наличия того или иного вооружения, подготовленности наших воинских подразделений, наших ресурсов и так далее. Но мы не должны надеяться на то, что какой-то дядя со стороны решит за нас эти вопросы, поторгует нашим суверенитетом, договорится с нашим агрессором. Это совершенно неправильно, этого нет в Конституции, это противоречит любой логике и здравому смыслу вообще в любой мире, в любой стране. Так поступают только слабые, только нищие духом. Так такое такое состояние, такое положение, такое поведение приведет, безусловно, только может привести только к одному, к тому, что Украина окончательно потеряет свой суверенитет, территориальную целостность и станет вассалом России, каким она была уже многие столетия. Или будет поглощена, как была поглощена Чехословакия когда-то, Германией. Нам такой вариант абсолютно не подходит. Это не значит, что мы должны куда-то далеко наступать и что-то такое делать. И не надо нас пугать российской атомной бомбой. Чтобы применить атомную бомбу, надо иметь не просто атомную бомбу в своем арсенале, надо еще иметь определенную силу воли для того, чтобы сделать такой поступок, который осудит все мировое сообщество. Это будет уже совсем другая война и другой формат. И нам не обязательно иметь там сотни истребителей, ракетных установок и танков. Нам достаточно вооружить население, патриотично настроенные, создать, сколотить реальные боевые подразделения территориальной обороны, фронтовые подразделения профессиональные, из обученных бойцов, которые будут просто на поле боя, как пехотинцы, уничтожать противника. Юрий, везде, где так, его я перепрошу, что вас перебываю. Нагадаю, что есть в студии Радио Свобода волонтер Юрий Касьяна. И вот же мы переходим до ключевой тезы, которую уже успели озвучить в сегодняшнего интервью готовность Украины до масштабнейшей войны с Россией. Вот вы сейчас озвучили. Каждый, что был готов дать висяч агрессору. Правильно я вас Есть такая критичная масса в Украине сейчас, или нет? Чи в Фейсбуке только готовы все воевать? Ну, в Украине приблизительно такое же количество людей готово воевать и защищать страну, которая была и в 2014 году. Другое дело, что эти люди сейчас многие не удел, не имеют возможности защищать страну, не верят в то, что Власть даст, им эту возможность не хотят умирать под началом тупых генералов и полковников, которые решают какие-то свои личные проблемы карьерного роста и посылают солдат на убой или неграмотно просто планируют операции. Но люди эти есть, и мы видели в 2014 году подъем этого добровольческого движения. Я вам просто напомню, я был с первых дней, как бы в этом варился в этой струе, был, когда была первая мобилизация, мы ездили. В Десну мы видели, в каком положении были первые мобилизованные спали на еловых ветках. Большинство из них совершенно не хотело ни проходить эти сборы, не воевать, не умирать. Население тоже не очень-то верило в эту войну и не хотело помогать. Лето ну, 2014-го, так? Но Приблизно. До, до 2 мая пока не начались активные... А, еще еще раньше. Потом, когда начались активные боевые действия под Славянском, и люди в основной массе увидели, что власть настроена решительно покончить с, тогда с отрядами Гиркина, с сепаратизмом на Востоке. Но тогда была и помощь волонтерская, и не только в стране, и за рубежом. И были массы добровольцев, которые стремились попасть на службу тем или иным способом, защищать страну официально, неофициально, как угодно, с оружием, без оружия. Это был всеобщий подъем, который власть потом добросовестно утилизировала, свела на нет, разгромила добровольческое движение, потому что эта власть больше всего боится вооруженного народа, свободного народа, народа, который сам вершит свою судьбу, а не с оглядкой на олигархов. Поэтому вот это, этим людям, которые сейчас тоже есть, им нужно вооружить этой идеей, организовать в отряды, обучить, дать в руки оружие. Кто это может сделать сейчас, через три года после тех событий, которые вы понимаете. Действующая власть это Но сделать. Это не будет Действующая и власть инакшему. это сделать не может, и она ни, ни в коем случае не даст людям в руки. Иначе не будет махновщиной, Юрий. Но мы готовы к любому развитию ситуации. Мы не можем смотреть, как бы, действовать только с оглядкой на то, что предлагает делать наша верховная власть. Поэтому я говорю, мы это люди, которые пассионарно настроены. Поэтому, безусловно, если противник развернет широкомасштабную войну то опять же добровольцы потянутся на фронт. Как, они, как будем действовать, как это будет происходить, я не могу сейчас прогнозировать. Но очевидно, что без всяких указок сверху самостоятельно люди обученные, люди уже подготовленные, люди, прошедшие войну, будут защищать свою страну. Думаю, что тогда же и поменяется власть, потому что эта власть совершенно не готова противостоять масштабной российской агрессии. И Перше, що нас зіткнеться, якщо случится какая-то агресія масштабна, вона просто спакує чемодани і улітить за границу. Юрію, дивіться, ніхто не заперечує, все-таки при всіх проблемах, які ви вже назвали в збройних силах України, Путін побачив так просто, як у Криму не пройде він по Україні, і він побачив відсіч. Але ж гарматного м'яса в Росії в десятки разів більше. Гармат самих, власне, танків БМП більше з цим монстром. Він за майстерністю може гірше українських вояків, але за масою. В лобовом узлитке на хі них, хебаев Украины шанс? Даруйте за такие, может быть, капиталианские запитания. Конечно, можливые, есть. Я, Мы ведем национально-освободительную войну. Мы ведем войну за свою независимость. Это справедливая война. У нас есть за что умирать, за кого умирать на этой земле. Любая война экспедиционного корпуса России на нашей территории ⁇ это война захватническая, это война, скажем, колониальная. И поэтому мотивация у российских солдат а это в большинстве случаев могут воевать срочники, контрактники, скажем, не те отщепенцы, которые там, настроены построить Малороссию, малосессию или что-то еще. Просто люди, которых призвали, которые получают зарплату. Как них... те еще в у нас упонены. Ну, да, Наприклад. профессиональные военные, как на так? которые совершенно не собираются умирать на чужой войне. Эта война для них чужая. И когда мы отправим в Россию достаточно большое количество гробов, что нельзя будет скрыть никакой пропагандой, тогда не только остановится война, но это будет конец путинского режима. Потому что этот режим не сможет э, существовать в условиях, когда он несет военное поражение. Для него военное поражение это неприемлемые потери. Это высокий уровень неприемлемых потерь. Для народа, который защищается, для людей, которые защищают свой дом, свою семью такого уровня неприемлемых потерь не существует. Вы вот Посмотрите на опыт вооруженного сопротивления Чечни России. Сгадаемо, Радянский Союз, Афганистан. 100 тысяч да. когда... было контингент, так званый, обмеженный. Афганистан население... Когда скажем, люди готовы умирать роков. за свою страну, за свой дом, за свою там, жену, детей, а, а противоположная сторона совершенно не готова такие жертвы приносить, то а, они всегда побеждают. Даже если они будут вооружены палками и камнями. Ну, до речі, деякі експерти в Україні не виключають, що ця заява Захарченка, точніше, суркова вустами Захарченка про так звану Малоросію. Це така спроба, можливо, в майбутньому російському електорату показати свій відхід з Донбасу. Чи це марні сподівання для України? Уход Путіна з Донбасу буде означати його політичне пораження, його політичну смерть в Росії. Потому что сейчас, посмотрите, сейчас не осталось фактически никаких тем. Ни там новые инновационные технологии, которые он там Сколково пропагандировал. да, какие-то там продовольственные программы, строительство дорог. Это все уже забыто. Все это провалились. Все Юрий, а а же роси... война у деяких российских еще, возможно, можно сказать, что все российские эксперты, они на Путина працюють, но они констатуют такие, как Соловей, может, вы знаете, такое, что уже давно, даже це... Крым наш уже, извините, в печенках сидит. Нет? Для да, россиян, уже, да. да, Они, обычный россиян видит, что мост в Крым это прежде всего большие затраты, это падение уровня жизни населения, присоединение Крыма и мост, и строительство, и война. Но единственное, что держит на праву путинский режим, это достаточно высокий уровень шовинистических настроений в обществе. Российское общество так устроено, что оно готово терпеть многие невзгоды, кроме смерти своих близких. Они готовы там голодать, быть в холоде. Пока жить. мы встаем с колен. Да, пока мы встаем в колен, ради великой России, от моря до моря, восстановление былой славы Советского Союза. Там, они готовы это терпеть, пока Путин их не предал в этом направлении. Как только Путин откажется от этой идеи, от Украины и уберет свои войска с Донбасса, а, ему нечего будет предложить этому населению, которое он сам и воспитал в этом шовинистическом угаре. Юрий, Поэтому это же он, он заложник, сам заложник этой ситуации. Потрошка, начинаем описывать наш разговор. Вот же ваш, ну, 100% прогнозов будет тут не может. Довольно имоверный прогноз. Активизация уже этого лета, насколько я вас разумею. Я не даю прогнозы активизации. Я говорю, что активизация мож... Можливо. возможно в любой момент. В момент. Да, мы не знаем, какие планы у Путина, какие планы у его генерального штаба. Это гадание на кофейной гуще, как делает Панамар, я делать такого не буду. Украинский народ мая будет все готов. должен быть... Наша армия, наш народ должен быть готов всегда к отражению агрессии. В любой момент, а не завтра, после того, как санкции сработают, после того, как мы сделаем новый танк или новое оружие, мы должны быть готовы всегда. Юрий, а чему еще до этого Знову підводжу, моя колега, ну не буду називати прізвище, без її дозволу, вона просто в Києві живе поряд з вами, часто вас бачить. Ви на фронті, звісно, часто буваєте. Ви не фейсбучний тільки волонтер. Тут навіть ваші опоненти це визнають. Ви ж бачите пересічних киян. Я, кияни. Ви бачите по них готовність до масштабної протидії агресору? Можливо, занадто скептична я це оцінює. Навіть без впливу влади, яку ви так серйозно критикуєте. І ну, ще раз, во-первых, коли случиться війна, а вона случиться. Вот тогда ситуация сильно поменяется. Каждому придется дать самому себе ответ, что он будет делать. Драпать на запад, оставаться здесь в оккупации, возможной, потенциальной, или же идти защищать свой дом и свою семью. И тогда, безусловно, многие из тех киевлян, которых мы видим на улицах, и они кажутся праздно шатающимися, работающими, отдыхающими, гражданами, которые очень далеки от войны, они сделают свой выбор. Безусловно, не все пойдут воевать. Так никогда не было. Всегда по долгу совести воевала небольшая часть населения, остальных просто призывали. И это справедливо, призывать всех. А, ну и все-таки я остаюсь оптимистом в том отношении, что наш народ проявит мудрость, и у нашего народа появятся настоящие лидеры, которые поведут его правильным путем, и Украина обретет не только полноценную независимость, но и станет ведущей страной Европейского Союза или ну, вообще мировой державой, страны, страны, которая будут уважать, а не другие будут бояться. Все-таки Майдан не программа. Вы же в Майдане активно участвовали? Не, не программа. Майдан. Майдан проиграл, безусловно. Все-таки. Конечно, проиграл. Если мы говорим, что Майдан не проиграл, то мы должны тогда принять наше правительство, нашу политику сегодняшнюю, наш уровень жизни, наши отношения к жизни как к победу. Но ничего глобально не изменилось. Майдан был нацелен на другие более значимые философские вещи. Это свобода личности, это свобода предпринимательства, свобода защищать себя, свобода владеть оружием, равенство, братство. Так, на такие такие вещи пропагандировал Майдан. Он этого не добился. Эти цели не были достигнуты. И мы должны это признать для того, чтобы не строить иллюзии. И идти дальше. А это только крапка, на крапка еще. Конечно, нет, конечно, мы должны просто это признать для того, чтобы сделать выводы, просто сделать выводы и такого больше никогда не допустить. И э, следующее изменение э, политической ситуации в стране это должна быть не смена декорации, не Подкрашування фасаду олігархічної системи должен бути повний її демонтаж. І насамкінець вам запитання. Ця війна триває вже понад три роки. Скоро нас дожене за терміном так званого Вілікотечну війни, а Друга світова може теж буде близько. Скоро буде три роки Лавайську і, і так далі. Першому місь, мінську буде скоро три роки. На ваш, на ваш погляд час працює більше на Україну чи на Росію? На ваш погляд? На Росію, звісно. Все-таки. Да. Потому что российское общество, оно как было в таком состоянии определенного шовинистического угара, там градус может подниматься, опускаться, оно в таком состоянии и осталось. Но э, в украинском обществе градус патриотизма сильно понизился за эти три года благодаря э, пропаганде нашего правительства, нашей политике демилитаризации. И когда говорят, что вот мы за эти три года там обновили, восстановили вооруженные силы, создали там, там 20 танков в год или 30 танков в год, поступают войска, это все ерунда полная, потому что наш противник за эти три года принял громадное количество вооружений, подготовил гораздо больше войск, чем мы. Мы всегда как черепаха за лошадью бежим. Мы никогда не успеем рядом с таким сильным противником, это бессмысленно. Мы будем всегда, все больше и больше дистанция будет увеличиваться. Поэтому время играет как раз таки против нас. Але ж, даруйте, все одно, оця частина Донеччини, Луганщини, і все, далі ж противник не йде. Якби мав змогу, напевно, вже пішов би Путін, ні? Та почему? Он имеет возможность пойти в любой момент, он ищет просто удобный момент. Не з любові до України він не йде далі? Ні. А, ви розумієте, за все, за ці три года Uh, уровень патриотизма в обществе настолько понизился, что, в общем-то, Украину можно брать голыми руками, глобально, кроме пассионарной части населения, которая готова воевать и сражаться за свою свободу и независимость. Uh, поэтому Путин не только не проиграл, он во многом выиграл, потому что главное для армии, для страны сражающейся, это ее боевой дух, это готовность, еще раз я повторюсь, воевать умирать и побеждать. Нема тут суперечности с тем, что вы раньше сказали, что все-таки есть критичная масса людей, насколько я вас понимаю, у разе полномасштабного наступа России, даты России агрессору висеч. Она как была той критической массой в 2014 году, где-то на май июнь месяц, она такая же масса и осталась. Нам надо было сделать так, чтобы Количество этих людей, подготовленных людей, готовых сражаться, выросло ну, хотя бы в 3, 4, 5, 10 раз. Как в Израиле, где каждый гражданин готов сражаться за свою страну. Такого не случилось. Вот в чем беда. И все-таки в атомизм не встречаете? Нет, конечно. Ну что ж, очень дякую пане Юрию, за это интервью. Гостом в студии Радио Суббота в субботнем интервью был волонтер Юрий Касьянов при програму Олександр Лащенко. И дякую вам, друзья, за уважение.